Стрижи – подотряд птиц отряда стрижеобразных. Их на планете Земля около 120 видов. Стрижи очень похожи на ласточек своим внешним видом, но они не являются их сородичами. Стрижей легко отличить от ласточек по более узким крыльям, маневренному полету и, конечно, по быстроте. Стрижи – дети воздуха. Другие птицы могут летать и плавать, ходить и бегать по земле. Стрижи могут только летать. Не ходить, не плавать они не могут. На лету стрижи и пьют, и едят. Они способны только присаживаться на ветке или прицепляться когтями к вертикальным поверхностям. Во время ненастья, когда в воздухе нет насекомых, птицы голодают. И поэтому стрижи впадают в спячку, и температура их тела в это время становится ниже. Ставь лайк и подписывайся на канал, чтобы не пропустить самое главное.